Добрый день, меня зовут Владислав Сухаренко, я врач общей практики. И сегодня мы с вами поговорим о кашле, о видах кашля и состояниях, которые могут сопровождаться кашлем. Что же из себя представляет кашель? Кашлем называется форсированный выдох через рот, вызванный сокращением гладкой мускулатуры, в ответ на раздражение рецепторов, которые расположены по всему дыхательному тракту, а также локализованы в других органах и системах. К примеру, рецепторы могут располагаться в придаточных пазухах носа, вдоль трахеи, в гортани, в бронхах, а также в плевральной полости. Кроме того, данные рецепторы расположены и за пределами дыхательного тракта, в таких органах, как ушная раковина, как желудок, как диафрагма. Поэтому, в зависимости от раздражения тех или иных рецепторов, кашель может вызываться совершенно разнообразными заболеваниями. Многие заблуждаются о том, что кашель вызывается только лишь инфекционными заболеваниями, поражающими дыхательный тракт. Но данный симптом возникает также при заболеваниях органов сердечно-сосудистой системы, при заболеваниях органов пищеварительного тракта, при психоневрологических расстройствах, при эндокринных заболеваниях, в частности заболеваниях щитовидной железы и других состояниях. Поговорим о видах кашля. По своей продолжительности кашель может быть острым и затяжным хроническим. По тембру кашля он может быть звонким, лающим, надрывистым, гудящим, звенящим и другие характеристики. Кроме того, по характеру и количеству выделяемой мокроты он может быть сухим и влажным, который называется продуктивным. Мокрота, в свою очередь, может быть характера серозного, кровянистого, гнойного, слизистого. Также по времени, когда возникает кашель, он делится на утренний, дневной, вечерний и ночной, соответственно. И по сезонности тоже существует своя классификация. В зависимости от вида кашля мы можем предполагать ту или иную причину его возникновения и, соответственно, лечить не сам кашель, а его причину. А завтра мы с вами поговорим о кашле при инфекционных заболеваниях. Всего доброго, будьте здоровы!